भगवान को उपदेश जैसे व्यावहारिक होने जाते सत्य होने जाते सत्य आधारित होने जाते तेलिए होगा भगवान को जीवन काल में भारत अमी भारत भेजे साना गणराज्य विभाजित थे ये गणराज्य Oh.
त्यसैले होला भगवान्ले बारम्बार Oh, you're the way to me.
полный всяческих чудес. И у каждого свои детишки, и у Белочки дочка-девочка, и у мышки свои детишки, и у стрекозки есть детёски, да и у лягушки тоже погремушки, и у любой рыбки свои мальки-улыбки. Вот так вот. Только на холме в избушке у бабушки и дедушки деток нет. Печалятся они. Вот как не выдержал дед, пошел в сарай, взял бревнышко, стал его тесать. Тесал, тесал, отвлекался, вдруг бах, ой. Один глаз появился, другой глаз появился. Потом бревно улыбнулось, потянулось и вышел мальчишка, детишка. Настоящий, только что деревянный. Тут стали они целовать его, обнимать, его назвали Терешечкой. Вон он какая ягодка. Здоровый стал детинушка, стал помогать отцу-матери. Капусту порубит, дров принесет. Капусту станут рубить, его сверху вместо гнета да поставят. Деревянный, шо ж. Станет мать тесто месить. Так она шо ж, возьмет его, да по тесту и покатает. Круглый, удобно, и ему радость. Вот сидят они как-то, блины едят. Тут Терешечка смотрит, ой, удочка отцовская. Так он ее хватит и говорит, я тоже рыбу хочу ловить. Мать в слезы, а отец говорит, а шо ж, большой, пусть привыкает. И отправил его на реку. Плывет Терешечка по реке, удочку забрасывает, смотрит вокруг лес. Садится солнце за зеленой горой, плыви, Терешечка, домой. Это маменька волнуется. Зевают рыбки, птички вверх не летят, и мама с папой спать хотят. Будь осторожен, сыночек. Так и плавает Терешечка, пока мать его кликать не начнет. Рыбу у него возьмет, покормит и обратно домой уйдет. Будь осторожней, сыночек. Вот как-то плывет он, вдруг видит, темно стало. Плывет лодка, а по берегу тень какая-то. Тень все ближе, ближе. Прямо вокруг Терешечки. Прямо к нему крадется. Садится солнце за зеленой корой. Ведьма! Плыви, Терешечка, ко мне родной. И швакоблучивает. И мама ждет. Какая мама, думает Терешечка. И уплыл. Голос не тот. А ведьма побежала к кузнецу. Тут неподалеку, в лесу, жил кузнец, тоже бездетный. Очень талантливый мужчина. Самородок, что называется. Ведьма ему говорит. Ты мужчина славный, на все руки исправный. Скуй-ка мне горло металлическое, чтобы пение выходило сопрано лирическое. А кузнецу что? У него все наготове. И молотки, и сверла. Пожалуйте, бабуля, скую вам замечательное горло. И давай ей ковать горло. Ковал, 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 ковал. Два молотка извел, наконец сковал. Пожалуйте, говорит, готово ваше горло. Наденьте на себя, бабуль, примерьте. Как раз в пору горло пришлось ведьме. И побежала она на берег. И запела. А Терешечка плывет себе. Плыви домой, мой сыночек. Слышу. Ночь не любит одиночек. Голос матушки.
Поплыл Терешечка прямо на голос, а ведьма его «Хвать!» и потащила. Страшно в лесу. Бьется Терешечка, упирается. На деревьях совы кричат. Притащила ведьма Терешечку к себе в избу. Там у нее в горшках варево волшебное кипит. Зелень разная, из пауков до таракана. Посадила она Терешечку на стол. И давай его посыпать травами разными. Неприятно Терешечке? А что он будет делать? Деревянный же. Сидит, умом раскидывает, как ему. Тут-то ведьма его в печь давай совать. А он хитрый, уперся, не лезет. Что такое? Говорит ведьма. Как же я туда полезу, говорит Терешечка. Вы что, мадам? Что такое? Так я тебе сейчас покажу, как. Ну покажи, говорит Терешечка. И в печь ее. Раз. Припер дверь кочергой и бежать. Выбегает Терешечка в лес. Куда бежать, дороги не видно. И ведьма из печи. Раз. Вылезает и за ним. Огромная стала. Горячая вся, злобой так и пышет. Терешечка от нее бежит. Видит, дерево высоченное растет на поляне. Он на него. Огляделся по сторонам. В какую сторону бежать? Поглядел немножко направо, налево, на запад, на восток. Видит, вон он, дом его на холме, где мать с отцом. Тут дерево затряслось. Ведьма подбежала и давай его зубами грызла, терзать. Грызла. Так дерево-то тоже деревянное. Не дается ведьме. Сломала два зуба. Тут вспомнила. Побегу-ка к кузнецу. Пусть перекует мне зубы. И поползла к кузнецу. А Терешечка в это время думает. Слезу-ка я пока с дерева. Пока она бегает. Вдруг успею убежать. Снова вернулась ведьма. Вместо зубов пила. Трещит дерево, скрипит. Ну, думает Терешечка, конец. Вдруг, ой, гуси. Да-да-да-да-да-да-да. Мы ребята озорные, мы ребята удалые. Всех на ярмарку зовем, мы танцуем и поем. Налево лавки с товаром, глянешь направо веселье даром, танцы и угощения тоже. Ну-ка, да-да-да, поспешай, прохожий, да-да-да. И как раз вовремя, так бы и свалился Терешечка. Дерево повалилось. Терешечка с него прямо кувырком. И на спину гусю. И понес его гусенок по воздуху. А дерево злую ведьму придавило. Ой. А дома уже Терешечку родители ждут с блинами да пирогами. Вот так-то хорошо все у них и кончилось. А как еще могло кончиться? Это ж русская сказка. Thank you.
где коза ходит, там пшеница родит. Где коза ногой, там пшеница копной. Где коза рогом, там пшеница стогом. Где коза хвостом, там пшеница кустом. Идет коза рогатая за малыми ребятами. Кто не пьет молока, того пыр под бока. Идет коза рогатая, идет коза богатая. Я коза богатая, я коза рогатая. Кто каши не ест, забодаю, забодаю, забодаю. Я коза дереза, всему свету гроза. Ножками топ-топ, глазками хлоп-хлоп. Кто вовремя не ест, не спит, забодаю, забодаю, забодаю. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Сидит ворон на дубу. Он играет в трубу. Ворон в красных сапогах, позолоченных серьгах. Труботоченная, позолоченная, труболадная, песня складная. Люли-люли, прилетели гули. Стали гули ворковать, стали гули танцевать. А у нашего дворянина разыгралась скотина. Гуси в гусли. Утки в дудки. Овцы в донцы. Тараканы в барабаны. Коза в синем сарафане, в льняных штанах, в шерстяных чулках. Вот и пляшет, ногой машет. Журавли пошли плясать, долги ноги выставлять. А барашеньки, крутороженьки, по лесам ходили, по дворам бродили, в скрипочку играли, Ваню потешали. Летели кукушки через три избушки. Как они летели! Все люди глядели. Как они садились, все люди дивились. Скок-поскок, молодой дроздок. По водичку пошел. Молодичку нашел. Молодиченько, невеличенько.
сама свершок, голова с горшок. Они сели рядком, посидели лотком. Настала ночь, улетели прочь. Петушок, петушок. Петушок, петушок, золотой гребешок, масляно-головушка, шелково-бородушка. Что ты рано встаешь, голосисто поешь, деткам спать не даешь. На улице. На улице две курицы с петухом дерутся. Две девушки-красавицы смотрят и смеются. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Как нам жалко петуха. Катя-катя-катюха оседлала петуха. Петух заржал, на базар побежал. Котя серенький хвосток, приди, котик, ночевать, мою Машеньку качать. Я тебе, коту, коту, за работу заплачу, дам кусочек пирога и кувшинчик молока. Платок беленький свяжу и на шейку повяжу, шубку кунью я куплю и сапожки закажу.
лежит котик на печи. Ты немного ли печи? Лапки, лапки в головах, а платочек на плечах. Что платочек на плечах? Кунья шубка на боках, кунья шубка на боках, и сапожки на ногах. Курочка-рабуха, был себе дедка, была себе бабка, была у них курочка-рабуха, и съесла курочка яечко. Дед бил-бил, не разбил, баба била-била, не разбила. Треба яйки складать у кошек, а яны и так хороша. Не загорнули у анучку, положили на поличку. А тут бегла-бегла мышка, подбегла до полиции. Хвостом мотлянула, и яечко шапянула. Яечко! Покатилась. Бах-тарарах! И разбилась. Дед плача. Баба плача. А курочка бегает куды-куды-куды. Куды-куды-куды. Не плачьте, дед с бабой. Я снесу вам яечко такое. Не простое, а золотое. Несло золотое яечко. Дед его продал и купил печь, как было де легче. А до печи комин, а до комина хату. А у хату лавки. Завели малых, все по лавках сидят, хлеб кроет, да и каски слухают. Нашей бабушке в задворенке была курочка-рябушечка.
Посадила курочка яичушка. С полки на полку в осиновая дупелка в кут под лавку. Мышка бежала, хвостом вернула, яичко приломала. Об этом яичке строй стал плакать, папа рыдать, вереи хохотать, курицы летать, ворот скрипеть, сор под порогом закурился, двери побутусились, ах, тын рассыпался! Поповы дочери шли с водою, ушат приломали. Попадьи сказали: ничего ты не знаешь, матушка! У бабушки в задворенке была курочка-рябушечка. Посадила курочка-яичка. С полки на полку в осиновая дупелка в кут под лавку. Плакать, бабы рыдать, вереи хохотать, курицы летать, ворота скрипеть, сор по порогам закурился, двери побутусились, тын рассыпался. Шли с водою, ушат приломали. Попадья квашню месила, все тесто по полу разметала. Пошла в церковь, попу сказала: а ничего ты не знаешь. Ведь у бабушки в задворнике была курочка-рябушечка. Посадила курочка-яичушка. С полки на полку осиновая дупелка в кут под лавку. Мышка бежала, хвостом вернула, яичко приломала. Об
отмички, строй стал плакать, бабы летать, верей хохотать, курицы летать, ворота скрипеть. Сор под порогом закурился, двери полутусились, тын рассыпался. У нашей дочери шли с водой, ушат приломали, мне сказали. Я тесто месила, все тесто по полу разметала и тебе сказала. Oh.